Всем привет! Сегодня пришла посылка из Китая. Из сайта 1 Гонконг, Вонкон, хоть написано. Украина. Украина, Не в в село за собой для почты. У нас есть их не код. А с другой стороны. Вот такая чистка читайте сами. Шла она с 29.07. Сегодня 10.08. Ну, около недели с половиной. Так. Распечатаем. там должен быть зарядка F модулятор в общем сейчас поднимемся Так, я попытаюсь там подклеить Так, первый у нас зарядник USB. Сики тут. Вот, видно. Да, видно 5 вольт. 600 ампер. 50-200. Так, хорошо. Так, Вторая FM модулятор Сейчас обрежем китайцы, конечно, хорошо запаковали. Но я еще писал там комментарий, что они его запаковали. Так, все пункт проведения. Сам результат. USB, USB и микро SD карта. гнеться, все чутко. Потім січа любити так. І все, так. Цей кабель переходник, тобто на мені джек. На мені джек Сюди, щоб можна було... всякие устройства там с телефона с из... плеера там с разных носителей написано что действует 10 метров радио сюда в сторону так что-то. Це всім звездні кабельчики. Так, це щось типа Ну, Це Nokia. Samsung, Smyrickson, Samsung. Це Nokia якась. Це той Samsung. Це iPad. Оце, по-моєму, iPhone. тут короче до хера всякой хрени почему такие чуть-чуть это моя первая посылка с Китая в Украине так. и последнее что у нас тут наушники черные наушнички хорошая штука Спасибо китайцам еще. Запаковал я, конечно, классно. Наушники, наушники, конечно, на спорю. Качество а где хорошее. Ну кто знает. Ну, в общем, вот такая так. Проделки нечего. Переходнички, наушники, FM-модулятор из переходником джек с пильтом и зарядка. Все, еще ничего. В комплекте не еще конечно, четко. Так. всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь, ну все, комментарии. Спрашивайте, советую, заказывайте в Украину. Я заказывал платным письмом. По трек номеру слежу по В общем, если что, спрашивайте, пишите в личку, комментарии вообще. Всем пока, всем спасибо.